Ребята, всем привет, меня зовут Арина, и чё, и ничего. Я сейчас тут буду кушать, мне Манька кушает. Вот Манечка завтракает, Пелечка уже позавтракал и занял Манькино место, а у меня будет кукурузка. Бабушка мне приготовила кукурузочку, сейчас пойду ее кушать. Правда, мне еще йогурт. Не смотрите, у нас лежит кибардак, знаю. А бабушка там уже жжет траву. Ребята, тут Манька со мной, да, я знаю, надоело, что я постоянно показываю, но Таечку самое лучше. Она все время со мной, где бы я ни была, чтобы я не делала. Ну а мы здесь жжем костер, да, вот такой вот сток сен огромный, уже частично тлеет. Да, трава сырая, так что не знаю, как он будет гореть, но бабушка ее набросала. Бабушка здесь выдрала всю крапиву, а я покосила всю траву. Да, мы хотим здесь малиночку посадить. И вот оно, костер. Надо, я думаю, сюда побросать сухой травы с горы, и тогда загорится, возможно. И маленькая моя. Ребята, я сделала папе ватно-марлевую повязку. Какая красота! Так иди. Уроки ОБЖ не проходят даром. Главное, что бантик красив, правда, его не видно, а вот теперь видно. Ребят, это уже перед, не тая. Элечка, красавец мой, мы тут обедали. А еще я хочу покататься на велике. Да, папа мне смазал цепь, поэтому она больше не стучит и не гудит. Но, правда, там не в этом дело было. Там вот здесь какая-то фигурина догнулась, короче. Ну, все исправили, еще мы дверку смазали, еще там Таечка сидит. Смотрите, моя красоточка. Да, я вас буду долго ей доставать. Ну, что тут сделаешь? Это моя любимая кошечка, да, Тая? Таенька, моя красавица. А папа там режет кирпичи, вот эти, ну, которые уже лежат на стене, естественно, потому что он делает электрику. Да, Пеля, еще мы с Пелькой в гамачке валялись, а еще я иду сейчас покушать гороха. Ребята, у нас тут все так же сильно горит эта трава, которая здесь красиво с утра. А сейчас буду наполнять мангал, я уже тут притащила немного досок, да, у нас уже жуткий бардак, сорян. Но смотрите, на огород он красивее. И будем зажигать костер для того, чтобы делать шашлыки. Господи. Ну что, ребят, чтобы лучше разгорелся костерок, я собираю по традиционной рецептуре, вроде пионерскими такие называются. Костерки, которые пирамидки стоят снизу. Доски, потом бумага, дальше насыпала вот такой вот штучки, которые ломаются вот так вот легко, чтобы загоралось лучше. Потом на нее бумагу и в ней еще такой же штучки маленькие доски. Все это окружаю досочками. Сейчас это все застелю бумагой еще слоем. И дальше поставлю еще досок. Ну, в принципе, бумаги здесь столько не надо. И, в принципе, вообще здесь один кусочек надо, чтобы только поджечь. Но я, чтобы на всякий случай быстрее зажглась. Ну что, ребят, не знаю, сколько это видно, но я сделала форму такой пирамидки. Почему-то вообще не видно. Напихала еще больше бумаги. Дальше делаю тут спички, еще больше бумаги. И в конце уже поставлю вот эти палочки, которые должны стоять вот так вот с разных сторон, чтобы это все держалось. Ну и, собственно, да, вот она красотища. Костер зажженный с одной спички. Ну, может быть, стол. Просто первый не разгорелся. И этот догорающий, надо будет его сгрести. Ребята, угадайте, что я вам покажу. А точнее, кого? Ну, ребят, ну это же Таечка. И да, у нас уже шашлычки жарятся. Бабушка стоит, жарится. Ну что, ребят, мы наконец-то садимся кушать. Всем, кто тоже кушает, приятного аппетита. Да, бабушка? Еще один тоже будет хлебать. Ребята, у нас тут коты, у нас тут бабушка, мы уже посидели, пожрали, мама, я сейчас упаду, а салат остался. А еще я успела весь огород полить насчет еды. Ой, леечка упала, похоже. И сейчас мне надо бы еще полить перцы и цветы, но цветы вроде бы не требуют воды, перцы, кстати, тоже, потому что они уже не растут, а созревают. И что еще? И все, их еще надо всех сфоткать и собрать перцы. Да, коты? Да. Ребята, тут ходила, фоткала цветочки свои в огромном количестве. А сейчас, наконец-то, еду покататься на велике. Но ненадолго, потому что у меня скоро автобус, и надо ехать в Москву. Увы и ах. Ну что, ребята, я еду, камера опять все затемняет. И да, я решила прокатиться в такой деревенской части города, если так можно сказать. Хотя Купанну городом назвать, это уже что-то слишком странное. Но все же, короче, я поехала кататься, да, смотрите, как я рассказала, в городе. Эх, ребята, как же круто просто вот так ехать, и даже не думаешь, что завтра научу. Блин, вот зачем сказала, а? Да, у нас тут даже асфальт есть, это очень удивительно, на самом деле.
Ну что, ребят, собственно, асфальт закончился, как и мои знания о том, куда я еду. А, я еле еду, боже. Ребята, у нас даже здесь положили асфальт на Михалева, точно удивительно. Ну, хотя я уже раньше там удивлялась, по-моему, да, я уже еду к дому, путь нашла, все хорошо. Ну что, ребят, начинается моя любимая часть, гора, да, я пойду с одной рукой, вам все снимаю, при том, что мне кажется, что меня сдувает колесо, потому что когда он прыгает через лежачих полицейских, это очень слышно, ощутимо. Раньше здесь был шлагбаум, но сейчас хорошо стало. Да, я люблю горы в любой интерпретации, хоть я на велике, хоть на ролике, хоть на чем. Ребят, я даже не помню, что я там последнее снимала. Я уже дома в Москве, да, я вымыла голову, поэтому у меня все волосы мокрые. И сейчас я собираю рюкзак. Да, завтра в школу. И это просто убивающий факт. И я уже просто расстелила постель, да, я никогда не раскладываю диван, я сплю так. И решила собрать все-таки рюкзак. Да, у меня тут есть пара тетрадей, кстати, напишите, вы хотите видео на пельмени моей канцелярии. Я очень люблю покупать канцелярию, но очень не люблю ее использовать, вообще ходить в школу. Но у меня уже есть пара фаворитов тетрадочки. Вот такая вот мне нравится. Ну, не знаю почему, просто прикольно читать. А вот это моя любовь. Читайте. Это просто про меня. Короче, да, я не знаю, какие у нас предметы. Я вообще перехожу в новую школу. Я думаю, если вы смотрите влоги, вы это знаете. Электронный журнал не заполнен. Что брать, куда идти, я не знаю. Я знаю просто, что я, по-моему, в В-классе. Но это тоже не точно. Короче, это я, ребят. Что-то еще можно сказать. Я так рандомно беру тетрадки, также рандомно пойду учиться. Короче, у меня все очень весело. Зачем постоянно поправляю волосы, я не знаю. В общем, этот день заканчивается. И начинается жуткая школа вместо моего любимого беззаботного детства. Не будем заканчивать на грустной новости влог. Хотя других новостей у меня, в принципе, нет. Ну ладно. По-любому всем пока-пока. Спасибо, что посмотрели этот влог. Оставайтесь со мной. И смотрите обязательно завтрашний влог. Он будет очень интересный. С моим хмурым, умирающим лицом. Ну ладно, всем пока.